Друзья, всем привет! Сегодня у нас в выпуске будет 3 вкуснейших блюда из нутеллы. Это лакомство очень классное, все дети о нем знают, любят его. Ну а мы сегодня сделаем просто 3 замечательных десерта, которые порадуют каждого любителя сладкого. Перед началом ролика я хочу попросить вас подписаться на канал, поставить лайк и написать в комментариях, что вы хотите видеть в следующих выпусках. Я все комментарии читаю. Ну что, приятного просмотра!
Приготовьте то же самое для своих близких. До скорого!